Почтенный председатель, я напомню о человеке очень нам знакомом, о том, чьи шутки, повести смешные, ответы острые и замечания столь редкие его важности забавные, застольную беседу оживляли и разгоняли мрак, который ныне, зараза гостя наш, насылает на самый блестящий умы. Тому 2 дня наш общий опыт сложил его рассказывать. Невозможно быть, чтобы мы в своем веселом пировании забыли Джексона. Его здесь кресла стоят пустые, будто ожидая весельчака. Но он ушел уже, холодные подземные жилища. Но много нас еще живых, и нам причины нет печалиться. Итак, я предлагаю выпить в его честь. С веселым звоном рюмок, с восклицанием, как будто был он жив. Он выбыл первый из круга нашего. Пускай в молчание, мы выпьем в честь его. Да будет. Твой голос, милая, выводит звуки родимых песен с диким совершенством. Спой нам, Мэри, унылый, протяжно, чтобы мы потом к веселью обратились. Безумие, как тот, кто от земли был отлучен каким-нибудь видением. Было время, процветала в мире наша сторона. В воскресенье бывала церковь Божия волна. Нашим деток в шумной школе раздавались голоса, и сверкали в светлом поле серп и быстрая коса. Ныне церковь опустела, школа глухо заперта, нива праздно перезрела, роща темная пуста. И селенье, как жилище погорелое, стоит. Тихо все. Одно кладбище не пустеет, не молчит. Поминутно мертвых носят, и стенания живых боязливо Бога просят. Покой душ. Поминутно место надо, и могилы меж собой, как испуганное стадо, жмутся тесной чередой. Если ранняя могила суждена моей весне, ты, кого я так любила, чья любовь отрада мне, Я молю, не приближайся к телу Дженни ты своей. Уст умерших не касайся, следуй издали за ней. А потом оставь селение, уходи куда-нибудь, где бы ты мог души мучению усладить и отдохнуть. И когда зараза минется, посети мой бедный прах, а Эдмонда не покинет Дженни даже в небеса. Все говорят, нет правды на земле. Но правды нет и выше. Для меня так это ясно, как простая галка. Родился я с любовью к искусству. Ребенком будучи, когда высокая, звучала гамстейн церкви наша. Я слушал, заслушался. Слезы невольные сладкие текли. Кто скажет, что в Савелии гордый был, когда-нибудь завистником презренным, змеей людьми растоптанной в жиле, песок и пыль, грязущий висит. Никто. А ныне сам скажи. Я ныне завидую. Глубоко, мучительно завидую. О, Моцарт, Моцарт. Ага, увидел ты. А я хотел тебя нежданной шуткой упустить. Ты здесь? Давно? Сейчас. Я шел к тебе, нес кое-что тебе показать. Но, проходя перед трактиром, вдруг услышал скрипку. Нет, мой друг Сальери, смешнее отроду ты ничего не слыхивал. Слепой скрипач в трактире разыгрывал Фойчеса Бека. Чудо! Не вытерпел, привел скрипача, чтоб угостить тебя его искусством. Войди. Из носа тому что-нибудь.
Мне не смешно, когда маляр не помнит, не пачкает Мадонну Рафаэля. Мне не смешно, когда фигляр презренный пародий без чести Дальгери. Пошел, старик! Постой же. Вот тебе. Пей за мое здоровье. А ты, Сальери, не в духе нынче. Я приду к тебе в другое время. Стой! Что ты мне принес? Нет, так, безделица. На медленной ночи бессонница меня моя томила. И в голову пришли мне 2-3 мысли. Сегодня я их набросал, твое хотел услышать мнение, но теперь тебе не до меня. Ах, Моцарт, Моцарт, когда же мне не до тебя? Садись, я слушаю. Представь себе, кого бы, ну хоть меня, немного помоложе, влюбленного, не слишком, а слегка. Я песен, но вдруг видение гробовое, внезапный мрак или что-нибудь такое, ну слушай. Какая смелость, какая странность. Ты с этим шел ко мне. Не мог остановиться у трактира и слушать скрипача слепого. Ты, Моцарт, недостоин сам себя. Что ж, хорошо. Какая глубина, какая смелость и какая странность. Ты, Моцарт, о, и сам того не знаешь. Я знаю. Я. Право, но божество мое проголодалось. Послушай, отобедаем мы вместе в трактире «Золотого льва». Пожалуй, я рад. Туда схожу домой сказать жене, чтобы она меня к обеду не дожидалась. Жду тебя. Смотришь? Нет. Не могу противиться я Тоне. Судьбе моей я избран, чтобы его остановить. Не то мы все погибли. Мы все жрецы, служители музыки. Что пользы, если Моцарт будет жив и новой высоты еще достигнет? Георгий, теперь такие песни, но все ж есть еще простые души. Пролетает от женских слез и слепо верят им. Она уверена, что взор ее слезливый не отразим. Но если б тоже и о смехе думала своем, то верно все бы улыбалось. Барсига хвалил крикливых северных красавиц. Оттого она и расстаралась. Ненавижу волос шотландских этих желтизну. Сестра моя печали и позор. Приятно. Ага, ну и Зидуна. Мэри, брось ей воды в лицо. Ей лучше. Ужасный демон приснился мне, весь темный, белоглазый. Он звал меня в свою телегу. В ней Лежали мертвые и испытали ужасную неведомую речь. Скажите мне, во сне ли это было? Проехала телега. Наконец достигли мы ворот Мадрида. Скоро я полечу по улицам знакомым, усы плащом закрыт, а брови шляпой. Как думаешь, узнать меня нельзя? Да, Дон Гуана мудрено признать. Таких, как он, такая бездна. Шутишь? Да кто ж меня узнает? Первый сторож, гитана или пьяный музыкант. Или свой же брат, нахальный кавалер со шпагой под мышкой и в плаще. Что за беда? Хоть и узнают, только не повстречался мне сам король.
А впрочем, я никого в Мадриде не боюсь. А завтра же до короля дойдет, что Дон Гуан из ссылки самовольно в Мадрид явился. Что тогда, скажите, сделает он с вами? Пошлет назад. Уж верно головы мне не отрубят, ведь я не государственный преступник. Меня он удалил, меня ж любя, чтоб меня семья убитого не беспокоила. То-то же, сидели бы себе спокойно там. Что за небо, чистый дым, а женщины? Я не променяю, видишь ли, могу Липарелла, последней в Андалузии крестьянки, на первых тамошних красавиц. Право, в них жизни нет, все куклы восковые. А наши-то... Но послушай, это место нам знакомо. Знал бы ты его? Как не узнать? Антоний в монастырь мне памятен. Езжали сюда, а лошадей держал я. Да-да, вот в этой роще. Сюда. Кто здесь? Не люди Донны Анны? Нет, сами по себе мы, господа. Мы здесь гуляем. А кого вы ждете? Сейчас должна приехать Донна Анна на мужнину гробницу. Донна Анна, как де Сольва, супруга командора, убитого, не помню кем. Разве брат бессовестный, безбожный Дон Гуан? Ого, вот как. Молва о Дон Гуане и в мирный монастырь проникла даже. Он вам- Отшельники хвалы ему поют. Он вам знаком быть может? Нам немало. А где-то он теперь? Он в ссылке далеко. И слава богу, всех бы их развратников по мешок да в море! Отец мой, отоприте. Сейчас сеньора. Слушай, Липарелла, я с ней познакомлюсь. Вот еще, куда как можно, мужа повалил, да хочет поглядеть на вдове слезы. Ступай. Бессовестный. Я скрылся здесь и вижу каждый день мою прелестную вдову. И ею, кажется, замечен. До сих пор чинились мы друг с другом, но сегодня учусь в разговоре с ней. Пора. Отец, я развлекла вас в ваших помышлениях. Простите. Я просить прощения должен у вас, сеньора. Нет, мой отец, печаль моя во мне. При вас мои моления могут к небу смиренно возноситься. Мне молиться с вами, Донна Анна? Я не достоин участи такой. Я не дерзну порочными устами молитву вашу повторять. Какие речи? Странные. Сеньора? Мне показалось, я не поняла. А, я вижу, вы узнали. Вы все узнали. Что я узнала? Я не монах, у ваших ног прощения умоляю. О боже, встаньте, встаньте! Кто же вы? Минуту, Донна Анна, одну минуту. Ну, что? Чего вы требуете? Смерти. О, пусть умру сейчас у ваших ног, я Донна Анна. Вы не в своем уме. Или просить кончины знак безумства. И так-то вы молчите? И любите давно уж вы меня? Давно или недавно, сам не знаю. Я слушать вас боюсь. Я замолчу, лишь не гоните прочь. Завтра мы увидимся, и не здесь, не украдкой. Да, завтра. Как вас зовут? Диего де Кальвадо. Прощайте, друзья. Липарелла! Там Я счастлив, как ребенок. Я готов весь мир обнять. с Донной Анной вы говорили? И как? Быть может, она два ласкового слова вам сказала? Ее благословили вы? Свидание мне она назначена. Неужто? О, вдовы, все вы таковы. А командор, что скажет он об этом? Он ревновать не будет. Он присмирел с тех пор, как умер. Нет, кажется мне, статуя его глядит на вас и сердится. А знаешь что? Ступай-ка, Липарелла, пригласи статую в гости. Ко мне. Нет, не ко мне, а к Доне Анне. Статую в гости звать? Зачем? Уж не для того, чтобы с ней уговорить. Но ведь... Ступай. Преславная, прекрасная статуя. Мой парень Дон Гуан покорно просит вас пожаловать
вашей и стать у дверей. Ой, умру! Безбожный пир, безбожные безумцы. Вы пиршеством и песнями разврата ругаетесь над мертвой тишиной, повсюду смертью распространенной. Он мастерски о Баде говорит. Ступай, старик, ступай своей дорогой. Я заклинаю вас святой кровью Спасителя, распятого за нас. Прервите пир чудовищный, когда желаете вы встретить в небесах утраченных возлюбленные души. Ступайте по своим домам. Дома у нас печальны, юность любит радость. Он сумасшедший! Он бредит о жене похороненной! Пойдем! Оставь меня, отец. Храни тебя Господь. Прости, мой сын.